Короче, гуляю по Коксе, жду машину с туристами, вот. Короче, я заселился вот здесь вот, здесь на койке. Здесь вот печка, можно попить. Вот, здесь такой вид, вон коровы. Леха говорит, что медведь забрал корову, вон там где-то она лежит, надо типа караулить ее. Там. Снова, в общем, я выйти на пасеки, так называемые. Вон. Пасека, качели сделали, тут туристы живут, где я раньше жил. Вот, там Красная гора выше. Старый песик охраняет старого. Смотрел все, да? Песик. Песик. Вот уже эти двое. А третья куда-то в тайге потерялась. Вот эти двое выросли. Уже вот этот самый активный. Вот такие уже здоровые стали. А третья потерялась в тайге. Где-то, которая стеснительная. В общем, разжигаем с Лехой от медведя это костер, что медведь корову, да, задрал сегодня ночью. Что типа это повадиться, ходить надо как-то. Костры вот соорудили. Сейчас. А что там береста выше, да, поди должна разгореться. Утро началось с ласк, с обниманий. Вот. Ух ты, блядь, ветер. С ласка, с обниманий утро началось. Да, вот так. Сидим мы. Вот. Это он тоже все играется. Снова пошел на рыбалку. Но чтобы сходить на это потайное озеро, надо пройти реально вот такие заросли и горку вон ту преодолеть. Вон туда. Это, по-моему, красный корень. Копеечник. Красный корень. Вот это иван-чай. Это вороний глаз. Его не едят. Синие цветы, не знаю, как это называется. В общем, вон и кедры. Елки-пихты. Шишка вроде есть. Ребят, встретил вот очень редкое растение. Как оно называется? Если кто знает, скажи, оставьте свои комментарии. Вот. Вообще какое-то вот пушистенькое такое. Дорогие друзья и подписчики, уважаемые, канал пока называется «По красоте». Идем на потайное озеро. Порыбачив в том году я ловил. Вот. Ну, конечно, тайга цветет вовсю. Вот видно горы уже, снег, облака. Снег уже, конечно, растаял, чем был в июне. И мы двигаемся вон в ту сторону. В общем, кедры везде.
цветет бадан. Тут более такие белые цветочки. В общем, рыбачил, воды много. Всего 3 рыбы плеснулось, 3 форели в озере. Ни одной поклевки. И мормышки менял, в лесу стоял. Что только не делал. То есть в конце августа-сентября он плавился, видать, плескался и хорошо ловился. Ну иду обратно. Что мы видим? Вон там вот Красная гора. Вот там озера. И там вон то, в том цирке видите озеро в аренде. Там щир пелить разводит, но тоже не ловится там она. Ни на что, только в сети. Короче, отвязался, а конь вот повел его обратно. Повел его обратно, чтобы привязанный где был. Такой коняра. Устанавливаем армейскую палатку, вот так вот. Армейскую палатку, что это. Сейчас. Так, этот надо вот тут обвязать. Мадам в домике, мадам в домике. В домике. А на Витино озеро, вон туда надо наверх идти.